Город, в котором советская архитектура практически скрылась за футуристическими формами современных зданий, сегодня наполняет русская речь, переплетенная с гортанными чеченскими словами. Яркие европейские наряды вперемешку со сдержанными мусульманскими платьями – это современное лицо новой столицы, которую ежедневно посещают сотни туристов из России, а также стран ближнего и дальнего зарубежья. В канун Дня соцработника сотрудники Ставропольского управления труда и социальной защиты населения прибыли в чеченскую столицу целым отделом. Я лично была в Грозном 32 года назад, последний раз, в свою молодость. Но, естественно, город не то, что далеко не тот, совершенно не тот. Восточная культура внесла своеобразие довольно-таки интересное. И нам, которые не так часто соприкасаемся с этой культурой, очень понравилось. Красиво, богато. Великолепно. После посещения высотного комплекса Грозный-Сити туристы направляются на проспект Ахмата Хаджи Кадырова к храму Архангела Михаила. Этот памятник архитектуры был заложен в 19 веке терскими казаками. В период проведения антитеррористической операции здание сильно пострадало, однако уже в послевоенные годы было реконструировано. Сегодня здесь на постоянной основе проводятся все виды общественных и частных богослужений. Впрочем, гости столицы смогли побывать и в исламской святыне. 26 апреля 2006 года была заложена капсула при строительстве данной мечети, а спустя 2 с небольшим года, в 2008 году, 17 октября, эта замечательная мечеть открыла свои двери для всех желающих ее посетить. О том, что азан 5 раз в день созывает мусульман на молитву в Дом Всевышнего, гостям из Дагестана рассказывать не нужно. Однако даже не каждый житель республики знает, что в отделке мечети «Сердце Чечни» использован редкий природный материал – травертин, рассказывает экскурсовод. При возведении здания его специально доставляли из Турции, затем уже на месте доводили до нужной формы и монтировали в стены. К примеру, Римский Колизей и станция метро Выборгская в Санкт-Петербурге отделаны таким же камнем. Что еще интересует и удивляет туристов, так это возрождение послевоенного региона в рекордно короткие сроки. Были времена, когда город, в общем-то, второй Сталинград. Мы это все знаем. Действительно, вы совершили трудовой героический подвиг, потому что за очень короткое время превратить вот этот руины, развалины, цветущий уголок. Сейчас это тоже опять один из красивейших уголков. Я думаю, что у вас все будет хорошо. Мы от всей души желаем, как соседи, как братья ваши соседние, южнее, которые находимся. Для нас тоже вы пример, что вы все-таки сумели вот это все сделать, и поэтому мы искренне рады. Комитет по туризму Чеченской Республики сегодня встречает группу отдыхающих из Ессентуков, Железноводска, Невинномысска и Дагестана. С началом сезона отпусков количество желающих посетить чеченскую столицу резко возросло. В зависимости от пожеланий туристов, специалисты профильного ведомства готовы разработать для них индивидуальные туры. Аргунское ущелье, посещение Итумкали, посещение замечательного озера Кизиной-Ам. Это далеко не все достопримечательности, которыми мы можем похвастаться. Замечательная история нашего края, это прекрасные обычаи, традиции. Также, скажем, такого рода событийный туризм. Сами туристы на такой вопрос, а почему вы приезжаете посмотреть именно на то, как отмечаются различные даты календаря в Чеченскую Республику, объясняют это тем, что нигде, кроме в Чеченской Республике, умеют отмечать, делают это с размахом, делают это с колоритом, и это стоит того, чтобы приехать даже из-за рубежа, чтобы на это посмотреть. В городе масштабного строительства и небывалых возможностей, вобравшем в себя историю, национальный колорит и современный облик, каждый турист находит что-то родное и близкое. Сказочной красоты город. Очень много наслышаны. А когда приехали, увидели своими глазами, что спокойно, что люди доброжелательны, что хочется приехать еще и еще раз. Оксана Прокофьева уже 10 лет путешествует по разным городам и странам. Желание побывать в Грозном возникло давно, однако никак не представлялась возможность. Студентка 4-го курса из Краснодара учит английский и арабский языки, интересуется политикой. Достаточно долго слежу за политикой вашего президента. Мне она очень нравится. Я, в принципе, можно сказать, что я восхищаюсь им, потому что сделать такое из руинов, это достойное уважения, но это невероятный город. Надеюсь, что я вернусь еще сюда, по крайней мере, это теперь моя мечта. Ну а тех, кто, доверившись Оксане, захочет посетить Грозный, ждут самые разнообразные туры. Семьей или с друзьями, пешком или на конях, по столице или по горам. В Чеченской Республике туристам готовы предоставить все условия. Дагмара Касаева, Мурад Эльбукаев, Дани Хавхаров. Новости.